Меня зовут Александр Чарев, я являюсь координатором самообороны Майдана в Черкасской области. Что, касается выборов, прошедших здесь депутатов местной Мискрады и головы, то есть мэра Черкас. Мое мнение и мнение самообороны, так же самое большинство самообороны разделяет, что эти выборы надо признать недействительными и перевыборы, подлежащим перевыборам. Почему? Во время выборчего процесса обнаружены массовые фальсификации, и нарушения, такие как, например, 29-я школа, это 30-31, по-моему, избирательный округ, избирательный участок, автобус на карусель. То есть э, каким образом? Оказание, то есть подвоз автобусами э, избирателей, и далеко не пенсионеров, а молодежи и всего прочего. Есть, есть у нас кадры, есть у нас все. И таких рейсов было назначено, несколько автобусов было, порядка 4-5 автобусов и по 4 рейса на, на подвоз на участке было. Оказание безоплатных послуг в день выборов как кем-либо из кандидатов является подкупом по законодательству Украины. Второе. Участок 76, это школа номер 3. Председатель комиссии, избирательной комиссии участка данного, вынес какую-то сумку, вскочил в такси, уехал. Когда кинулись печати, печати и участка нету. Только через два часа он появился, и попытался в сейф подкинуть печать. Чему мы, ну, естественно, не дали, не допустили этого. Где эта печать была? Какие протоколы он напечатал? И какие бумаги он там пропечатывал? Вот. То есть, естественно, эти участки уже подлежат отмене. Это раз. Второе. 19-я школа. Был спойман нами или человек, заносивший бюллетни, пачка бюллетней. Об этом, естественно, поставлены в известность сотрудники милиции. Хотя они не были, хотя они не, не, и не хотели этого делать. На наше, на наши обращение к милиции, на всех участках, где были нарушения, они говорили, мы не втручаемся. А зачем что они там были, интересно? Вот, второй момент. Пятая школа. Так же сама фальсификация, так же сама протоколы, те же самые бюллетни гуляющие. 20-е ПТУ. 20 ПТУ. Э -э открылась отдельница позже. Это раз. Второе. Президентские бюллетни были, по местным выборам бюллетни не было. Уже в 10 часов, даже мы приехали, это 20, 10 с чем-то, в 2,5 часа люди не могли проголосовать, люди разворачивались, уходили. К чему это сделано? Мы, естественно, понимаем прекрасно о том, что в конце рабочего, в конце выборов, ночью, кто-то понаписывал бюллетни, и все нормально сделано. Это массово. На том же 20, в 20-м ПТУ, на том, э, на том же участке, э, дома Одесская 12, Почти порядка 80 квартир. Вообще пропали из списков. Их нету. То есть по президентским выборам они есть, по местным выборам их нету. Это 80 квартир. Это порядка, будем говорить, даже если в квартире по 2-3 человека. Вот столько голосов кому-либо защищено вечером, ночью. По, -по, -по Старовской 11. Дом. Азотовский дом. Полностью пропал. Это избирательный участок Дружба Народов. Центральный вход. То есть быть такого не могло. Многие председатели комиссии просто заставляли спостерегачев подписывать протоколы, пустые протоколы. Мол, мы потом допишем все. На, наруш... на, когда спостерегачи им говорили на нарушения, те начинали, вот как это было, в дружбе народов, например, в том же 20-м ПТУ это было, те, спостер... те председатели комиссии, они, естественно, говорили, мы сейчас будем выводить вас как за нарушение. Естественно, звонили нам, мы втручались в это все. То есть самооборона Майдана то есть реагировала на это, поскольку, поскольку мы могли. Потому что у нас и мои финансовые, и материальные, и технические средства не позволяли 120 участков взять под свой контроль. Ну просто нереально было взять это все. Потом были нарушения такого рода, были нарушения. У нас были данные о том, во время перевозок. Во время перевозок. Когда все районные, когда села привезли уже в... Все мешки свои, по президентам даже. В Черкасы почему-то еще не привезли ни одного. Ни в Сосновский ТВК, ни в Приднепровский ТВК за ночь все не поступило ни одного мешка. Рано утром 26 числа, в 10 утра, они еще переподсчитывали голоса. Во-вторых, сотрудники милиции в той же самой 29-й школе ночью находились при пересчете голосов, что является грубым нарушением законодательства. Не имели права они там находиться. Мы имели право находиться аккредитованные журналисты и спостерегачи. То есть эти все нарушения в нами фиксировались, есть видеосъемки у нас и по дружбе народа, и по другим участкам, и по 23-й школе то же самое. Вот. Есть у нас видеосъемки, все. То есть готовы предоставить. Поэтому мы считаем вот эти все нарушения, которые нам сообщали, то есть те, которые я не знаю, допустим, да, э, не был, не участвовал. Я назвал эти нарушения, где я участвовал непосредственно в противодействии этим нарушениям. Вот. Но масса нарушений, наши ребята выезжали всю ночь. Всю ночь ездили то свет пытались отключить в первой школе. Вот в первой школе пытались свет отключить, диверсия. Ну, реальная диверсия, саботаж. То еще что-либо такое. Некоторые кандидаты подвергали, подвергались посредничеству запугиванию. Имя этого депутата я могу так же само обнародовать и сказать, кто кого и конкретно запугивал. В то же время так же само было посредничество самообороны, которым просто угрожали. Естественно, когда мы приезжали, те угрозы уже прекращались. Вот. То есть идет метод бандитизма, или как по-другому назвать, метод 90-х годов. Мы этого не хотим допустить, и мы этого не допустим. Что касаемо данных выборов, что касаемо данных выборов на Мискового мэра, вместо Черкас и кандидатов в депутаты Мискрады, считаем, я повторяюсь, вообще эти выборы недействительными, подлежащими отмене и перевыборам. Это однозначно. На участке зеленой, там вообще человек, который шел от партии Удар, вот, от партии «Удар» кандидат в депутаты Олег Деркач, Он почему-то был в бюллетнях занесен, как идущий от солидарности какой-то, вернее, от медведчуковской партии «Украинский выбор». Это смешно. Везде он идет от «Удара», с постарегачей от «Удара», все от «Удара». В бюллетне он написан от, от медведчука, естественно, пророссийского. Это к чему было и зачем это? То есть это все подлежит войну, отмене полностью. И такая ситуация по всем черкасам, по всем. Какой участок не взять любой участок взять, везде будут нарушения. Так же самое выездные комиссии, выезжают в сопровождение одного спостерегача. Когда подходит наш спостерегач и говорит, почему едет один спостерегач. Но если хочешь, сади, девушке говорится, садись в багажник или вызывай такси. Это называется хамством и грубым нарушением. И это все было происходило в присутствии милиции. Так на, на какой стороне милиция? На стороне фальсификаторов, преступников, уголовников, бандитов которые рвутся к власти. Или на стороне народа. Если она давно уже кричит, что мы с народом, Даже флажки подцепляла украинские. Вот. Поэтому самоброна Майдана заявляет, мы выборы эти не признаем. Я говорю от, себе, от, от своего лица и от большинства тех людей, с которыми я говорил. То есть, может быть, это не 100% нашего штаба, но я считаю, что те люди, которые сейчас здесь находятся на площади, те люди, которые находятся, с которыми я общался по поводу этих выборов, и в ночь выборов, и в день выборов, вот, И не в ночь, после выборов. При подсчете массовое из нарушений однозначно однозначно переголосование. Однозначное. Также сам у нас есть информация о перечислении на карточке пенсионерам по 200 гривен. Мы это все будем расследовать совместно с журналистами, совместно с Службой безопасности Украины. У нас есть информация от какого кандидата, с каких счетов конкретно. И на карточке пенсионерам при условии, что они будут голосовать именно за этого кандидата при предварительном опросе и обходе квартир представителями кандидата, им было на карточке переведено по 200 гривен. <coughs> так же самое на, у нас есть видеосъемки, когда мы ловили гречконосов. Вот за партию такая Ридномисто. Некоторые депутаты от Ридного Миста, Жуковской. Естественно, Ридномисто набрало и лидирующей позиции. Гречку-то любят пенсионеры и малоимущие наши. То есть Майдан был, идеи Майдана провозглашены для народа, Европа, все остальное, все хорошо, и те же крикуны, которые кричали еще не так давно. О справедливости, о народности, о иллюстрации и так далее, сами поступают методами, методами теми, которым поступал и Янукович, и перед Януковичем, и так далее. Все 23 года выборы, которые были на Украине, и вот эти выборы, которые пошли в Черкасах, они ничем не отличительные, ничем не отличились. Так спрашивается тогда, зачем тогда гибли сотни людей на Майдане? Ради того, чтобы какой-то бандос пришел к власти, фальсификатор пришел к власти? Нет, мы этого не допустим. Мы, будем требовать перевыборов. Эти отмены, отмены вот этих результатов выборов по Черкасам. Президент, да, он остается легитимным, как положено, за него проголосовала страна. А за какого кандидата надо было проголосовать, если перечислить на карточку 200 ну, насколько я знаю, у нас информация есть, это Адарыч. То есть у меня есть информация за Адарыча. Если эта информация, это информация. Если эта информация, она найдет свое подтверждение, естественно, данным случаем будет заниматься уже служба безопасности Украины. Если она не найдет своего подтверждения, я также самоприлюдно извинюсь.